Куда делась вода после всемирного потопа? Многие задаются этим вопросом. В Библии сказано, что воды покрыли всю землю, даже самые высокие горы. Это был не просто ливень, а катастрофа, устроенная Богом, чтобы стереть с лица земли развращенное человечество, оставив лишь Ноя, его семью и животных в ковчеге. Но куда ушла эта колоссальная масса воды после того, как все завершилось? Ответ дает сама Библия. Бог послал ветер, и воды начали спадать. Континенты, возможно, изменили форму. Образовались глубокие океанские впадины, каньоны и горные хребты. Геологи сегодня находят подтверждение этого. Миллионы морских окаменелостей даже на вершинах гор. Это говорит о том, что когда-то вся Земля действительно была покрыта водой. Но почему некоторые древние цивилизации, такие как египтяне или китайцы, не оставили письменных упоминаний о потопе? Возможно, их предки пережили потоп, но уже в новых землях, оторванных от Бога, где память о суде была искажена или забыта. А вот более сотни народов по всему миру, от индейцев до шумеров, сохранили в своих преданиях историю о великом наводнении. Это не совпадение. Некоторые говорят, что всемирного потопа не было, и что это миф или религиозный вымысел. Но если мы доверяем Библии, а не человеческим теориям, тогда мы видим: потоп — это не легенда. Это суд Божий, о котором Иисус говорил как о реальном событии. Более того, Он сравнил его с будущим пришествием. Как было во дни Ноя, так будет и в дни Сына Человеческого. Так что вопрос не только в том, куда ушла вода, а в том, усвоили ли мы урок. А ты как считаешь, это был Божий суд или просто красивая история?